будет передача по телевидению идти. Как что это вообще происходит? Почему у людей, которые оплачивают исправно, не, не там, у человека, который не, не платит за кредит, оплачивают исправно, отбирают, отбирают автомобили. В общем, до банка, до судів, до служб, тех, кто проводит это вылечение. Мы сейчас разбираемся причина, почему его не повернули автомобиль. А а можно потом с вами как бы консультироваться, как ну, спрашивать, задавать вопросы в телефонном режиме, ну, что с Киева будем звонить, ну, чтобы каждый раз сюда не приезжать. Потому что мы увидели на месте, увидели эту семью, там э, телегруппа находится у них дома, снимает там. Э, и почему это на глазах как бы у, у всей общественности, на глазах происходит, на глазах у милиции будем так говорить, происходит вылучание майна за ЕКЭ? за яке платятся, за, ну, наш кредит, насколько я понял. Василь, ты меня перебивай, если я что-то неправильно пишу. Вы оплачено уже 198, да? 180. 180. Осталось а заплатить 2000. Им банк насчитал еще 180. Таких людей очень много, в том числе таких, как мы. Такие аналогичные ситуации. Ну тогда прощайтесь, прессу обращайтесь. Как и вас тоже? У вас забирают машины? Ну, не отбирают, но так само платят кредиты, там потом просто не допускали, потому что выбирали машины, платят дальше. Просто платить и мало ли, уже будет конец, а оно дальше. Так же, они же платят, они же не возмущаются. Мы вообще случайно узнали про их историю. Они же не возмущались, они же не скрывались. Это же они... проблема именно в приватбанках. С иншими банками, я думаю, что у людей и есть претензии, и есть проблемы, но таких нема. А что Ну, добрый, туда, туда. доброго мало. Ну ладно, дальше он будет на контроле. Есть питание? просто не не прийти, значит, там просто бесится Кто не будет за забрали Ну, не автомобиль, заходится в службу, Зараз. Та, зараз. Та, мотоведець, вона вже на лікарня, візрав, вона пішла на лікарнях, зразу написала. Там є яке з чим? Керівництво Хай Trime. Так само в банку Sky Triumph. доходить, чуть не до тих працівників, Коли приходиш до той головної Марии Ивановна. Милиция до жарко защищать интересы вот этих людей, которые працюють, сестра работает в школе, он работает массажистом. Должна как-то защищать их интересы? Или, или им нужно обращаться только в Киев и... и ну как? Значит, полномочия не свои будем задерживать человека. И представьтесь, пожалуйста, тогда можно как-то на бумажке.